Есть чаша жизни, есть и чаша скорби, которая должна испитой быть одна. Пока она полна напрасное утешение, ничто не остановит печальный стон души. Скорби и плачь, пока стон не утихнет, ведь чашу скорби нелегко испить, но лишь на дне ее душа найдет себе успокоение. Стихает боль, но рана кровоточит, и с нею надо научиться жить.